Ну в натуре отжигают. Вот так вот. Блядь, я в натуре устал. Ну не смеши меня уже, нахуй надоело. Ой, извини, прости. Ну и что в итоге, короче? Куда? Сиди спокойно. Тихо. Ну в натуре дай покурить. Спиной покурить. Вот смотри, я записываю, короче, на диктофон всю видеозапись вашу. И потом мы будем просто дико орать. Вот так вот, ребята, делаются фильмы. Ночи нахуй, когда всем похуй. Дайте сигарету, пожалуйста. Заметьте, они мне уже который час не дают сигарету, потому что пиздец нахуй охуели, что ли? Да ладно, что? Как звать тебя? Ребята. Что? Тебя звать-то как я? Меня зовут... Не скажу, секрет, я стесняюсь. Нет, нихуя. Ну на спину, не имеешь права лицо снимать. Хуя. А что такое дерзкое? Курили? Садись, Курили сегодня что, да, молодой человек? В натуре, да, садись, поболтаем. Молодой человек, курили сегодня чего-нибудь? Что, я не курю. Нет, не курите? Не курю, кроме сигарет. Сигареты хочу, но не дает. Не буду с тобой разговаривать, пока не дашь сигарету. Я тебе поставил условия. Смотри, они у меня вены проверяли. Короче, все заебись, но тем не менее что-то не нравится. О, серьезные ребята. Вот это в натуре, знаете, как у моего друга камера. Проявите, пожалуйста, на розыск. Фотоаппарат будет. Фотоаппарат Никон. Заводской номер 86 Чужое, смотрите. Как так? Это же не мое. Ну и значит, какого х получается, что вы ее трогаете? Ребят, обоснуй.